Всем привет! Сегодня мы с вами заобзорим военный эшелон Рейха конца войны в зимнем камуфляже, так называемым дымчатом. Вот. За основу взят БР-52 от Гудзольд или Старого Пика. Вот, навешан обвес. Там бронелисты, противоосколочные бревна, то есть шпалы из натуральной древесины. Вот, в обтяжке. Сам паровоз не претерпел никаких изменений. Кулисы временно сняты. Вот они есть. Камуфляж нанесен автоэмалями, аэрографом. Тендер ремоторизирован. Родной двигатель убран. И одна ступень тоже редуктора убрата. Ну, там сделаю небольшую вкладку, ролик про ремоторизацию. Вот, а так в остальном без изменений. То есть привод родной, все как положено. Дальше идет нового Пика вагон. Юниор, перекрашенный. Отображает радиовагон, радиорубку. Здесь вот антенна, которая поднимается, там радиооборудование, и из люка вылазит перископ для слежения за полетом ракеты. Потом идет обычный тоже Пика Юниор вагон, просто перекрашенный, это для обслуживающего персонала. Дальше идет вагон нового Пика, тоже перекрашенный, сделанный под штабной. После идет сама ракета Wasserfall, зенитная первая ракета, одна из прототипов. Этот поезд отображает ракетный поезд, который везет на испытание данную ракету. Она в ложементе, который съемный, вынимается, ракета сама тоже вынимается, ракета из металла. Вот, потом идет вагон прикрытия Старого Пика, просто перекрашенный. Ну и заправочная топливная цистерна, тоже Старого Пика, перекрашена. Вот такой вот у нас поездец. Сейчас попробуем ходовые испытания самого локомотива. Вот такая, парни, ремоторизация тендера БР-52 от Гудзольда старого. Значит, обычные приводные шестеренки. Одна ступень убрата, заменен двигатель на китайский 100 тысяч полюсный. Прямо на вал посажена капельница. И там огрызочек карданчика. С этой стороны то же самое. Прекрасно садится на вал. Хорошее сцепление. Элементарно все разбирать. Сам двигатель посаженный на термоклей. Его снимать не обязательно. То есть припаян непосредственно на токосъемные ламели родные. Чтобы разобрать тележку или вынуть при надобности, отщелкиваются вот эти вот тела, так как оно эластичный кардан, то есть его просто тележки вниз выдергиваешь и порядок. И в принципе тут доступ к любой шестеренке снизу есть, поэтому как бы такой разбор не требуется. Вот, а как она ездит, мы сейчас посмотрим. Значит, сам локомотив. Двигатель китайский многополюсный, токосъем родной с 3 колес. Как мы помним, голова тоже есть токосъем в голове, но он только на лампочку для переднего света. Между тендером и головой нет никаких проводов, штатная труба, цепка. Как бы сверхмалого хода нет, конечно. Ну, как-то так.
испытаний нашего пояса. Да? С Биобахтунг коды.